Да, Витек, нажимай. Какой ты кот? Уник. Уник. О, почти получился. О, у тебя полностью кот получился, красавчик. Теперь кого-нибудь другого. Платона, например. Так. О. Да, блин. Кега, это Кега у нас. Макс! Макс! Поворачивайся, подожди-ка. Раз, два, три. О, почти котик нормально. Теперь я. Раз, два. Да, блин. Раз, два, три. Нет. Раз, два, три. Раз, два, три. Говно. Два, три. Говно. Раз, два, три. Говно. Раз, два. Опять говно. Раз, два, три.